Команда, я в да, я жорный Дарья в футболке, Маша в тапке, ну а Таня это стринги Это еще почему я стринги? Потому что постоянно лезешь куда не надо Больше! команды. Тебе весь этот гардероб оплачивать. Девчонки слыхали? Про Машу в газете написали. Перестал. Почему? А я его сегодня встретила. Чисто случайно. А он такой за елкой прячется. Не видать, говорит вам, подарков, пока халат мы не вернете. Суть нашего выступления ⁇ магазин и тим одежды. Ого. Ого. У нас размеры от ого. И до да... ого го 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 го, -го, -го. а я уже ничему не верю. На прошлый Новый год попросила у своего парня снова почувствовать себя женщиной. А он что, свечи и шампанское? Нет, утром под елкой нашла коня и горячую избу. А мой парень обещал мне сладкую жизнь. Слово давал. Сдержал обещание. Пацан сказал, пацан сделал! Шоколад, конфеты, диабет, кариес. <звы> Ваш муж жалуется, что тратит на вас слишком много денег. Новинка, шуба на себя. Покупает вам, а тратит на себя. <звы> Нет, девочки, что не говори, только женщина может понять другую женщину. Лишь настоящая подруга может сказать. Его. Романтика, ой, любила... прикинь, а моей свекрови очень понравились наши новые занавески, но завернула я ее все-таки в ковер. Что-то это очень черно. Да нет, ковер был красным. Таня, да, ну ты прям снежинка. А это еще почему? Свалилась, как снег на голову. Рождественский колокол. Девочка, играющая в новогодние постановки 12 месяцев, на девятом вышла в декрет. И что? Родила! Эй, эй, эй. Что же делать? Что же делать? Что это с ней? А мы не в гримерке кривое зеркало поставили. Да все у тебя окей. Ты мне даже современный телевизор напоминаешь. Что? С плазма? Да нет, большая и плоская. Году. я испорченные гирлянды. Что? Ярче всего елочка горит, когда замыкает. Я поленую водку. 1 января все равно наступает, а спотыкается, а спят. Че, нового?» «Акселерода!» «Нового? Так это же совсем еще не старый!» «Кроме того, мы когда этого тебе брали, ты обещала, что будешь на ним ухаживать!» «А он, бедный, вон сколько в углу простоял!» «На, идите! Погуляйте!» Чечники, грелка. <связывая> Слушай, мать, ты реально долго на больничном сидела <связывая> Еще один спонсор нашего выступления сеть японских тренажерных залов Голубой вагон. <связывая> Тренажерный зал Голубой вагон! Бежим, качаемся! С помощью наших спонсоров мы, как принцессы, приехали сюда на карете. Но нам надо спешить, ведь в 12 часов она превратится обратно в пятах тыкву. Новый год уже Точно, Гриш, врубай. Топ.